Всем привет, ребята, рыбакам и любителям спиннинговой ловли. Ну вот мой первый день на рыбалке. Жду вечера. Вечером буду пробовать ловить на лима, на закидушки. Пробовать на мыша, может ленок возьмет. Или выход с ямки тайменя. В общем, как хорошо в лесу, в тайге, тишина, никто не беспокоит. Заваривать чаек, жарить сало. Всем удачи, ребята, подписывайтесь на мой канал.